Дальше я, смотрите, вот я вижу семью уточек. Это мама, папа, наверное, детки такие уже подросли. Вот там на водичке еще плавают. Вот тут прямо возле меня рядышком, я приближу. Смотрите, вот это взрослый такой. Это вот еще перышки меняют. Такие молоденькие. Первый раз их так близко вижу, слушайте. Вообще они людей не боятся. Это вот рядышком, буквально с мостиком. Вот я на этом мостике стою. Вот тут рядом возле меня другие люди есть. Вот они вот вообще близко-близко. Молодые, юные утята.